Друзья, всем привет! С вами канал Quest Voyage, Наталья и Андрей. Всех приглашаем в наши апартаменты, которые находятся в Грузии, в городе Батуми, в Орби-Сити. Большая полноценная комната с двухспальной кроватью и шикарным видом. Давайте посмотрим обзор. Друзья, хочу показать вам наши апартаменты, которые мы сдаем в аренду. Очень мне все здесь нравится, особенно мне нравится расположение наших апартаментов. Давайте пройдем и посмотрим вид из номера. Друзья, когда вы выходите из своего номера, вы попадаете в необыкновенный космос, я это называю так. Эффектный, шикарный Альянс Палац, дом юстиции. Также левее у нас находится море. С балкона вы можете наблюдать, если шторм, сколько людей на море. И что самое главное, с балкона вы будете вечером наблюдать фонтан, который играет разными струями. Это невероятное представление, которое просто захватывает дух и позволяет вам расслабиться. Друзья, могу сказать однозначно, что для хорошего отдыха, для приятного вечернего времяпровождения, конечно же, очень важен вид с балкона. И в этой атмосфере вы можете насладиться красивым видом поющего фонтана, невероятного разноцветия, красивых оттенков подсветки поющего фонтана. Вечером здесь начинается шоу-программа, 3D шоу-программа. Это невероятно захватывает. Вы можете подойти поближе, спуститься. В течение 3 минут вы будете уже наблюдать фонтан перед своими глазами, посмотреть это великолепное шоу, насладиться прибоем, приятной атмосферой, дружелюбной атмосферой. Здесь невероятно приятные и позитивные люди. Здесь очень вкусная кухня, поэтому рекомендую, приезжайте сюда, наслаждайтесь, отдыхайте душой и телом. Мы всегда будем рады вам в наших апартаментах. Да, посмотрите, здесь начинается уже работа аттракционов, все с подсветкой, очень красиво все выглядит. Действительно, можно прогуляться, расслабиться, насладиться атмосферой. Здесь я уже показывала, ресторанчик у нас находится. Левее там тоже находится очень красивый ресторан в зарослях, в соснах. Очень классно. Правее находится старый город. Инфраструктура вся рядышком. Просто кайф. Если вы будете сидеть в этом ресторане, здесь можно наблюдать близкий максимально вид на поющий фонтан, но желательно столики бронировать на ужине, потому что места разбирают вот эти козырные ближние к окнам, поэтому бронируйте предварительно столики. Посмотрите, какой просто очаровательный фонтан, но это наслаждение, ребят. А мы уже забронировали столик у себя на балконе. Вот. У нас он сегодня бесплатный, но стоимость 150 гривен, бутылочка вина. Друзья, мы просто в восторге, честно. Мы что, в Батуми? Не верится, когда смотришь такой вид, да? Не верится, да, не верится. Какой-то космос. Поэтому приезжайте, всегда вам рады. Комната очень большая, светлая. Также она оборудована мини-кухней. Это очень удобно. Посуду мы уже купили. Через 4 дня обязательно здесь будет висеть большая плазма. В общем, такой вот и вид у нас. Посмотрите, кому нравится, пишите в комментариях, с удовольствием будем вам рады в виде наших гостей. Смотрите, апартаменты оборудованы мини-кухней, то есть здесь есть электроплита, из посуды есть 2 бокала, 3 чашки и 3 стакана. Подхватики для кастрюли сегодня купили, смотрите, какие симпатичные, очень удобно. Также пепельница есть. Еще купили в 3 вариантах большие тарелки, глубокие, вилки, ложки, нож есть, штопор. Купили кастрюлю и большая салатница, либо для фруктов, очень удобно. Холодильничек, электроплита на 1 комфорочку. И, соответственно, конечно, чайник. Давайте сейчас пройдем и посмотрим ванную комнату. Ванная комната выполнена в светлых оттенках, плитка на полу и на стенах под мрамор. Здесь у нас находится туалет, инсталляция. Также есть фен, розетка и отдельная подсветка для зеркала вот здесь включается. Так, давайте посмотрим поближе умывальничек. Стакан для щеток. Комплект полотенец будет, 2 больших и 2 маленьких. И душевая кабина. Друзья, обалденная атмосфера. Сидеть, наслаждаться красивыми видами, ощущая, что сзади морюшка,
слышать шум волн, рядышком эти лебеди, утки плавают по озеру. Знаете, такая вот атмосфера, просто счастье, релакса, людей практически нет. Ходишь, отдыхаешь, наслаждаешься этими пейзажами. Ну, наверное, однозначно могу я порекомендовать Батуми для разнопланового отдыха. Здесь вы можете найти для себя и драйв, и экшен. Можете сходить в казино, попытать свою судьбу, возможно, стать миллионером. Можете потусоваться на ярких, красивых мероприятиях, на дискотеках. Можете насладиться просто морем. Береговая линия очень широкая, очень просторная. Можете полюбоваться шикарными видами. Это тоже невероятно, когда на ладони у вас вся красота города Батуми. Это правда очень вдохновляет. Наши апартаменты находятся на 16 этаже. Оттуда тоже открывается невероятно красивый вид на поющие фонтаны. Когда смотришь с 50 этажа, фонтаны не так заметны, да? Поэтому выбирали средний этаж, чтобы все было хорошо видно и чтобы также было слышно шум моря. Хочу показать вам наше любимое заведение, где мы завтракали с Андреем. Полный обзор я снимала. Мы завтракали примерно в этом месте. Также столики есть в этой части, и можно разместиться также здесь. Очень классно, колоритное место. Здесь плавают лебеди. Ну что, ребятки, обнимаем апартаменты. Приезжайте, покупайте грузинский винчик и отдыхайте с таким прекрасным видом. Батуми вас ждет. Пишите нам в личку, я вам все расскажу, как это все делается.